Здорово! Статистику не смастерить без опроса, а сегодня день рождения электрического пылесоса. Комфортные условия проживания современного человека невозможны без его технической обеспеченности. Чайник, духовка, посудомойка, стиралка, холодильник, пылесос. Эти элементы роскоши давно превратились в предметы первой необходимости. Самый древний инструмент – это пылесос, который был изобретен более 100 лет назад британцем Хьюбером Сесил Бутом. Эта идея возникла у него при наблюдении за машиной, которая сдувала пыль в поездах. Бут изобрел довольно громоздкое устройство Puffin Billy. Сначала оно работало на нефтяном двигателе, но через какое-то время перешло на электрический. Теперь каждый человек владеет им среднестатистически. Спасибо! Связь.